Вот раньше едешь в поезде и слышишь тудум-тудум, тудум-тудум. Но сегодня это большая редкость. И дело вовсе не в поездах, а в технологии укладки рельсов. Обычное железнодорожное полотно собирают из 25-метровых рельсов, но класть их впритык нельзя. Летом любой металл нагревается и расширяется. Вот и рельсы всегда на жаре чуть-чуть увеличиваются. Чтобы один нагретый рельс не вытолкнул другой, между ними оставляют небольшой зазор. Тот самый стук колес появляется, когда поезд проходит по этим самым зазорам. Сегодня все чаще стандартные рельсы заранее объединяют в единую плеть длиной до 800 метров. А плети сваривают между собой без всяких зазоров. Получается бесстыковой путь. Поезда идут по нему быстро и плавно. Но тудум-тудум все-таки чуточку не хватает.